Здравствуйте! Сегодня мы продолжаем наш разговор о нашем саде на подоконнике или, если хотите, о зимнем саде. И разговаривать будем о не менее уникальной группе растений семейства бромелевые. Бромелевые – настоящие эпифитные растения, и родина большего числа видов этих растений – тропические леса. Бромелевые растения не зря называют эпифитными, потому что само слово «эпифиты» переводится как «растущий на дереве». Это целая экологическая ниша растений. В местах естественного обитания многие бромелевые достигают диаметра розетки до 1 метра. Внутри этой розетки собирается вода в огромный такой резервуар в болотце. И эта вода служит домом для размножения древесных лягушек. Самка откладывает икру, а самец остается караулить, когда из икры отродятся головастики. И как только этот процесс происходит, папа помещает всех своих головастиков к себе на спину и по веткам путешествует от одного резервуара с водой к другому. При этом в каждую бромелию с водой он опускает лапку и ждет. Если за лапку его кто-то цап, значит, квартира занята, придется искать следующую. Если после того, как он помашет там в воде лапкой, его никто за нее не цапает, эта жилплощадь свободна. Туда папа спускает одного головастика. И таким образом бромелевые помогают древесным лягушкам в тропическом лесу размножаться. Ну, это как бы такая вот преамбула нашего разговора об этих растениях, о бромелевых. Все строение бромелиевых приспособлено к жизни на деревьях. Их корни довольно слабые, они только закрепляют растения на дереве. А питание происходит за счет особых чешуек, которые располагаются на листьях. Они впитывают влагу с растворенными в ней минеральными веществами. Некоторые бромелиевые имеют очень красивые рисунки на листьях благодаря этим необычным чешуйкам. Большая часть бромелевых растений имеет розеточную форму строения. Что значит розеточную? Это значит, что все листья собраны вот в такую розетку, а сами листья имеют немного желобчатую форму. Вся влага, которая попадает сюда во время дождя, скапливается внутри в резервуаре. И основная масса питающих корней растет как раз-таки внутрь этой розетки. Но среди бромелевых есть не только эпифитные растения, есть настоящие наземные, корни которых закреплены в субстрате. В частности, это хорошо известные нам с вами растения ананас и, кроме всего прочего, самые разнообразные криптантусы. Что необходимо знать перед тем, как мы решим приобрести себе эти интересные растения? Ну, во-первых, большая часть бромелевых растений интересно только во время цветения. Они имеют очень необычные, как правило, соцветия, так называемые терсовидные. И сами цветки не очень интересные, я бы сказала, невзрачные, но красоту всему соцветию придают вот так называемые брактии, то есть прицветные листья разнообразно окрашены, и получается вот такой совершенно необычный, я бы даже сказала, фантастический вид во время цветения этих растений. Но ко всему прочему нужно сразу же и добавить. Все бромелевые растения монокарпические. Что значит монокарпические? Они цветут и плодоносят один раз в жизни. После цветения материнская розетка погибнет. Это не значит, что сегодня наша с вами эхмея отцвела, цветонос засох, и завтра она уже погибла. У каких-то видов процесс гибели материнской розетки растягивается на год, у каких-то даже на более длительные сроки, возможно, даже и на 2 года. Но так или иначе процесс развитие этого растения после цветения заканчивается. Как правило, к моменту увядания материнской розетки у основания материнской розетки закладываются дочерние. Именно таким образом происходит дальнейшее развитие этого растения. Поэтому, покупая представители семейства бромелевые, мы, конечно же, в первую очередь должны быть готовы к тому, что после цветения
растение постепенно будет переходить к тому, что материнское растение или материнская розетка должна погибнуть. Особую группу бромелиевых представляют петрофильные бромелии, в переводе с греческого «любящие скалы». Они растут на каменистых почвах, хорошо переносят сухой воздух. В домашних условиях их выращивают почти как кактусы. Есть такие петрофильные бромелии, которые совсем избавились от корней, а существуют они лишь за счет побегов и видоизмененных листьев. Одно из таких интересных растений – это тилансия осеннеевидная, или, как ее еще по-другому называют, луизианский мох. В местах ее естественного обитания, в частности в Америке, в штате Калифорния, это настоящий бич, потому что целые бороды, огромные по тяжести, нарастают на электрических и телефонных проводах и обрывают их под своей тяжестью. Каким образом происходит развитие и питание этого растения? У него нету корней, потому что семечко попадает в почву, а затем стебелек ищет опору, и как только опора найдена, все дальнейшее развитие происходит только без корней. Посмотрите, пожалуйста, все вот эти тоненькие редуцированные листочки густо покрыты вот этими самыми чешуйками, за счет которых и происходит питание. То есть чешуйки впитывают воду и растворенные в ней питательные вещества. Можно ли содержать такое растение дома? Ну, вы сами понимаете, содержать можно, но для этого необходима очень высокая влажность воздуха. Поэтому лучшее место для такой тилансии – это, конечно, флорариум или закрытое цветочное окно, где мы можем создать влажность, ну, хотя бы порядка 80-90%. Но есть и другие тилансии. Их очень много видов, в частности, и такие, посмотрите, пожалуйста, и вот такие. Это все тилансии, у которых, ну, практически нет корней, и тем не менее они существуют. Каким образом? Опять-таки за счет своих чешуек. Посмотрите, какая причудливая форма может быть у растений. В Европе очень часто в магазине можно встретить такой вариант использования этих растений. Декоративная подставка, затем капелька клеящего вещества, и растение сажается на этот клей. Все. Вот в таком состоянии, на абсолютно инертной подставке оно будет существовать долгие годы. При условии, что мы с вами будем его опрыскивать, делать ему внекорневую подкормку очень слабым раствором минеральных удобрений. И этого будет достаточно, чтобы растение хорошо себя чувствовало у нас в доме достаточно длительный период времени. В какой таре, в каких горшках, в каких емкостях можно выращивать бромелиевые растения? Ну, в принципе, они, те из них, которые имеются в широкой продаже, которые не являются коллекционными экземплярами, вполне достаточно чувствуют себя как в пластмассовых горшках, так и в керамических. Единственное, что для таких растений должен быть создан хороший дренаж. Если обычно мы говорим величина дренажного слоя там 3-4 сантиметра, то для бромелиевых это может быть и 5, и 7 сантиметров. А если горшок высокий, то до половины всего объема горшка может занимать сам дренаж. В качестве дренажа чаще всего используют керамзит или битые глиняные черепки от старых горшков. Но помимо этого бромелиевые очень широко используются для озеленения интерьера в таком специфическом виде, как бромелиевое дерево. Бромелиевое дерево можно сделать как из настоящего остатка дерева, это может быть плодовое дерево или просто какая-либо коряга, принесенная из леса. Ее обеззараживают специальными веществами и затем прямо непосредственно на эту корягу прикрепляют сами растения. И два способа как бы есть прикрепления. Можно сами ветки обмотать мхом сфагнумом с помощью мягкой медной проволоки, а потом уже к ней прикрепить растение. А можно каждое растение как бы создать такой горшочек из мха сфагнума и уже его прикрепить к стволу. Конечно, в первые годы или в первое время после создания, когда у вас голая палка торчит, и там вот эти вот кулечки с растениями, это не очень как бы смотрится красиво и хорошо, но через какое-то время, когда бромелиевые развиваются, у вас такой получается маленький кусочек тропического леса. Бромелиевые деревья, как и отдельно растущие представители данного семейства, старайтесь не располагать под прямыми солнечными лучами.
Оптимальным вариантом будет юго-восточное или восточное окно, где мягкое солнце будет появляться в первой половине дня. Если у вас есть только южное окно, то попробуйте поставить растение вглубь комнаты, но ни в коем случае не на подоконник. Там может произойти ожог листьев, и рисунок, созданный чешуйками, испортится. Раз рисунок этот создается за счет чешуек, то если очень часто и грубо трогать листья бромелевых, то они зеленеют. Смотрите, вот сыпятся чешуйки. Это плохо. Для бромелевых это потеря как часть потери корневой системы. То есть это потеря того приспособления, с помощью которого они у нас с вами питаются. Ну что же можно сказать в завершении нашего небольшого экскурса в мир растений семейства бромелевые? Растения необычайно интересные, как по разнообразию во время цветения, так и по разнообразию окраски листьев, по форме. Это растения не очень сложные в уходе. В принципе, даже новичку под силу содержать у себя на подоконнике несколько видов этих растений. Надо только помнить о том, что это должен быть все-таки специальный субстрат, и не очень огорчаться по поводу того, когда материнская розетка после цветения постепенно отмирает. Это процесс естественный. Что еще можно попробовать посоветовать? Обратите внимание на состояние растений при покупке. Если растение находится вот в таком цветущем состоянии, это значит, что несмотря на длительность цветения, а у многих бромелевых цветение длится и 1,5, и 2, и даже 3 месяца, это все-таки говорит о том, что вот это растение, конечно, скоро отцветет и начнется естественный процесс его увядания. Поэтому покупать следует растения не в фазе полного распуска, а желательно в фазе бутонизации. И хорошо бы найти такое растение, у которого у основания уже бы закладывались зачатки дочерних розеток. Тогда такому растению в наших условиях гарантирована долгая и счастливая жизнь. Ну что же, думаю, я заинтересовала вас такими интересными растениями, как бромелия. В магазин за покупками. Всего доброго. До свидания.